Россия наносит удары исключительно по целям, которые имеют прямое отношение к украинскому военному потенциалу. Об этом заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков. Мне хотелось бы поздравить и сказать, что все мы делаем правильно. И только так надо делать. Думаю, что это послание. Ребят, если вы хотите по-жесткому, давайте по-жесткому. Война, к сожалению, но придет в каждый дом. В том или ином виде. От саме під таким соусом справжній тероризм подають росіянам. Масована ракетна атака по Україні це великий успіх окупаційної армії РФ. Так про це говорять на їхньому зомбоящику. Пропагандисти та особисто Путін радіють тому, що за один ранок вони вбили більше 40 цивільних українців. Так як горів Київ, по крайній мірі, картинка, да? сьогодні он по -пам -пам ні разу не горіл. Раз, да, от так, як он горів. нам. Есть что показать, есть чем гордиться. Но это не все. Важно еще важно красиво и талантливо это преподнести. Это ответ. Ответ на попытки Киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики. Цели удара достигнуты. Нас все устраивает. И спасибо мужикам за их серьезную, тяжелую, напряженную работу. Інтонації та слова цих нелюдей показують увесь рівень цинізму. Але хіба ці бридкі пики можуть когось здивувати? У них просте завдання нас із вами вбивати. А росіянам нагло брехати, що вони, мовляв, гуманісти. З самого початку, коли ми увидели розрушення в місті Київ, в этой дитячій больниці, одразу ж питання, вопрос: Ну, це ж хто зробив? Понятно, что не мы? Целенаправленно, целенаправленно. Огонь по мирному населению, по мирным объектам со стороны вооруженных сил Российской Федерации не ведется, надо прямо сказать. А как бы оно там ни было, но именно такие действия будут продолжены, продолжены э, до достижения, так сказать, нужного эффекта. Опять-таки, э, с одной стороны, вроде как это и недостаточно гуманно, можно даже и так сказать. А с другой стороны, вооруженная борьба просто по-другому не ведется. За последние 50 лет во всех предыдущих э, локальных конфликтах э, вооруженных противостояний различного рода по всему миру, ведь процент гибели мирного населения был чудовищно высок. Просто чудовищно Нет. высок. Да, он достигал 90-95% от общего числа потерь в конфликте. Но... От нинішнього вооружене протистояння. Процент мирного населения, он просто ничтожен. Процент гибелі мирного населення ничтожен? Які ж вони мразоти? Мабуть, тому щоб цей відсоток збільшити, вони прицільно і вдарили по дитячій лікарні охмадит. Напередодні атаки там перебували 627 дітей. Прямий напад на маленьких українців. З вашої точки зріння. Может ли а, наступить такой момент, когда вот то, что произошло, повториться еще раз? может быть, даже в более в массированном виде? Кровожерливі пики не приховують своєї радості від страждань українців. Дехто навіть прямо закликав до повторного удару по дітях, коли вони зібралися на вулиці біля лікарні. А російський пропагандист Шейнін заявив, що цього для України замало. сегодняшние достаточно жесткие и скажем так выше среднего уровня жесткости удары по столице сегодняшней столице укрырейха это в некотором смысле послание и послание даже не в это послание как раз тем кто за этим укрырейхом стоит вот таким киев уже давно не видели ни мы ни то, кто, ни те кто в этом киеве находится это совершенно очевидно некий новый уровень отработки по объектам военной структуры и структуры двойного назначения. То, что Украинский поднял там вот этот безумный хай по поводу того, что прилетело, этот весь хай пусть они адресуют себе. Потому что Каждый раз, когда речь заходит о конфликте, Владимир Путин напоминает им о том, что военный конфликт и сопутствующие жертвы и трагедии этого конфликта можно было закончить весной 22 -го года, и Украрейх этого сделать не захотел. Поэтому кто бы сейчас в каких конвульсиях не бился в Киеве из бандеровцев, они все эти конвульсии, все эти проклятия должны обратить к себе самим. Думаю, что это послание. Ребят, если вы хотите по-жесткому, давайте по-жесткому. Закликати до чергових звірств у прямому ефірі і радіти цьому можуть тільки хворі люди. Мета у них одна схилити Україну до капітуляції. Пропагандист Міхаїл Хадарьонок навіть цього не приховує. Тож цілком ймовірно, що такі жорстокі удари можуть повторитися. Я вважаю, що ми насправді далеко не все робимо, для того, щоб ця боротьба закончилась швидше нашої побіди. недостаточно делаем, как мне кажется, для того, чтобы украинцы быстрее прозревали и переходили на сторону правды. Вот основная задача вот с нашей стороны, с нашей стороны, ее, наверное, можно сформулировать и так, ну, о которой вы говорили. Можно ли сформулировать задачу? Можно, можно. Всеми возможными средствами вооруженной борьбы, которые имеются в нашем распоряжении, как можно быстрее подвинуть украинское военное политическое руководство к мирным переговорам. Причем мирным переговорам такого рода, которые действительно отвечали бы в большей степени интересам нашего государства. Наши предложения сформулированы и по большому счету, опять-таки, в Киеве должны осознать, что вопрос-то стоит, вот вопрос стоит именно так, вот будет украинская нация или не будет. Українська нація існувала, існує і буде існувати. Українська нація буде вам протистояти, і звісно, ми будемо вам відповідати. Меноборони сообщили, що масирована атака армії Росії по українській інфраструктурі це відповідь. Ответ на попытки київського режиму нанести ущерб объектам об'єктам російської енергетики. Целі удара достигнути. Также в Міноборони отвергли обвінню Києва в тому, що армія Росії якоби спеціально ціленаправлено наносить удари по гражданським об'єктам. Это не так. Звісно, це ж не так. Це просто Україна сама по собі ракети запускає, а російські удари використовує для прикриття. Ось такий маразм видав Карнаухов. То есть вони самі шарахнули туди. Ну тут же вопрос для мене в другом. це не случайно. Я то говорю о совершенно ином сценарии, что що вони спеціально ракетные ракетні удари, щоб під камуфляжем ударить спеціально по значимому об'єкту і обвинить Росію. Це повна маячня. Росіяни навмисно били по дитячій лікарні, щоб підняти ставку у цій грі. Але як цікаво прослідковувати зміну їхньої риторики та те, як вони плутаються у власній брехні. Бо спочатку пропагандисти як один заявляли, що вони не цілили по дитячій лікарні, а потім почали говорити, що там, начебто, базувалися українські військові, а поряд був Генеральний штаб. Тож, це, начебто, законна воєнна ціль. Там там якраз діли ракети, і часть цих ракет летела у Севастополь. Кстати, Тому це не только американські і англійські ракети. которые использовались там, но и дооснащались они там. И наш успех, в том числе, не должен быть вот скрыт за этими шагами, в том числе и наш успех, который последовал после уничтожения команды, которая на Хаммерс, вот на установках Хаммерс, запускала Атамакса по Севастополю, те три пусковые установки были. Уні Далі ж росіянам почали розповідати, що удари були винятково по об'єктах критичної та воєнної інфраструктури, і що ніякої шкоди цивільним вони взагалі не завдали. удар, который сегодня нанесли вооруженные силы Российской Федерации по территории Украины, это прежде всего удар по энергетике и по аэродромной инфраструктуре. Пока украинский истеблишмент, элиты дожидаются F-16, Россия занимается плановым уничтожением аэродромной инфраструктуры. Россия наносит удары исключительно по целям, которые имеют прямое отношение к украинскому военному потенциалу. Об этом заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков, комментируя вчерашние события в Киеве. Удар по больнице. Кадры и видео с места не оставляют сомнений. Это работа украинских ПВО. Ну и перед эфиром пришли комментарии от нашего МИДа. Официальный представитель ведомства Мария Захарова заявила, попытки режима Зеленского использовать трагедию пропагандистских целей лишний раз подтверждает его бесчеловечную нацистскую сущность. Росіяни всіляко намагаються створити іншу реальність і не для того, щоб заперечувати, що це вони вчинили цей злочин, а для того, щоб правда у їхній брехні потонула. Але здається, що вони і самі у своїй брехні втопилися. Накануне наши силы нанесли высокоточные удары по украинским военным объектам Днепропетровская, Винницкая, Черниговская, Черкасская область, еще Полтавская, Кировоградская, Николаевская, Сумская цели. Значит, были следующими: авиабазы врага и предприятия, которые работают на ВСУ. Вот украинские средства ПВО попытались, естественно, сбить наши ракеты, которые летели по военным объектам, но их противоракетное оборудование... Как всегда, сработала плохо, и в итоге украинские ракеты попали в больницу. В итоге Украина запросила срочное заседание Совбез ООН. Наш посол в Америке Анатолий Антонов обратил внимание, что Соединенные Штаты, в свою очередь, намеренно замалчивают тот факт, что на больницу в Киеве упала украинская ракета. Все спекуляции стороны киевского режима и попытки обвинить нашу армию в нанесении удара по гражданским объектам выглядят очередным цирком в преддверии саммита НАТО. Попытки заработать себе очки они пиарятся на горе, как делали это уже много раз. Только горе это принесли они сами и сами себя разоблачили. В украинских пабликах и СМИ распространили фото частей упавшей ракеты у пострадавшего здания больницы. Мало это еще умудрились и Показати фотографію непосредственно момента падения ракети Оказалось, что это элементы ракеты западной системы ПВО. Это их ракета, как я понимаю, на сам так я щось не зрозуміла. Українська ракета ПВО чи ракета від НАСАМС норвезького комплексу. Ви коли брешете? Хоча б однієї версії дотримуйтеся, в очередной раз произошла трагедия, связанные с двумя причинами. Первое, это установление, это то, что прямо в сердце города находятся военные объекты, на которых активно осуществляются операции в интересах украинской военщины. Плюс прямо внутри стоят системы ПВО, ну и криворукость тех людей, которые обслуживают эти системы ПВО, тоже приводит к этим трагическим последствиям. А то, что дальше мы видим уже постановочные кадры, ясно почему. Вот эти постановочные видео, ну для меня это постановочно, потому что, ну вот видите, вот люди там передают кирпичи, перед этим им передавали воду. Какая вода? Ну, я понимаю, что это эмоционально, да? Вот если постановочный кадр эмоционально, это выглядит правильно. Но с точки зрения вот здравого смысла это бессмысленно. Какая вода? Ну вот произошел взрыв. Что там? Кто-то пить хочет, да? То есть вот они создали вот этот люди, толпа мужиков, да? Они разбегаются, потому что там ТЦКшники. А здесь прям все обнялись, да? Вот видите, Цепочка, воду передают. Друзья. Зачем цепочкой? Нос, ну, навіть толково збрехати у росіян не виходить, бо завжди їхні злочини підтверджується прямими доказами. Окупанти запустили по лікарні «Охмадит» крилату ракету Х-101. і вразила вона саме ту ціль, на яку була запрограмована. Навіть на відеоудару можна чудово розгледіти обрис саме цієї ракети. А слідчі СБУ на місці трагедії виявили її уламки. Тож спроби Москви зняти з себе відповідальність жалюгідні. СБУ отримала нові докази, які підтверджують, що Росія ударила по Ахмадиту ракетою Х-101. Зокрема, на місці трагедії знайдено уламки двигуна, які належать саме ракеті х 101 крім цього, з СБУ виявили уламки механізму розкриття крил, уламок блоку постановки завад, середню частину корпусу, обтікач хвостового відсіку і уламок гідроблоку, уламки кожуха двигуна, які ми публікували вчора, і на яких відображений інвентарний номер. А він знаходиться із внутрішньої сторони обшивки, а також серійний номер ракети, який знаходиться на зовнішній стороні обшивки. Причому усі ці уламки, всі ці деталі, вони належать до російської ракети Х-101. Повністю знищено двоповерховий корпус лікарні, а навколишні будівлі мають значні ушкодження. Такий тип ушкоджень, притаманний саме для бойової частини Х-101, яка становить 400 кілограмів. І такі руйнування в жодному разі не могли бути спричинені з РК бойові частини ракет, до якої приблизно в 20 разів менш потужні. В СБУ вже пообіцяли зробити все можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за кожен свій воєнний злочин. Ця відплата буде і за законом, і за моральню.